я буду делать костер-шалаш. Итак, костер-шалаш – это один из самых известных и распространенных видов костра. Пригоден как для приготовления пищи, так и для обогрева. Дрова для этого костра нужны сухие. На растопку наклона кладут все более толстые поленья и палки. В результате получится что-то похожее на шалаш. Верхние бревна выкладываются высоким конусом. Его плюсы: очень прост в растопке и оборудовании, быстро разгорается. Температура горения костра типа шалаш довольно высока. Минусы: такой костер быстро прогорает, поэтому необходимо часто подкладывать дрова. Мы делаем костер-колодец. Костер-колодец складывается в виде сруба вот так. Разжигается изнутри. Он обладает ровным пламенем. В колодце топливо сгорает медленнее, чем в шалаше. Образуется много углей, которые и создают высокую температуру, необходимую для быстрого приготовления пищи и высыхания одежды. Плюсы: пламя от этого костра отлично подходит для приготовления пищи. Минусы: быстро прогорает. Костер-звезда. Для оборудования этого вида костра желательно использовать дрова из твердых пород дерева. Он составляет из 50 крупных поленьев или бревен. Их складывают концами вместе в виде звезды. Вот так. По мере прогорания дрова сдвигают к центру костра. Плюсы такого костра: он долго горит, пригоден для приготовления пищи. Такой костер можно использовать для обогрева ночью. Минусы: необходимо время от времени продвигать к центру прогоревшие дрова.